Как у нас дела, Джеки? Главное, не забывай принимать лекарства. О, мне кажется, кто-то опять забыл принять душ, Джеки. Эй, Джеки, поиграй... Поговори с друзьями. Главное, не забывай принимать лекарства. О, мне кажется, кто-то опять забыл принять душ, Джеки. Сегодня ты молодцом. Доктор Джеймс ждет Джеки. Доктор Джеймс ждет Джеки. Джимми? А, Джеки, заходи. Я хотел тебя увидеть. Садись, пожалуйста. Это точно глюки. Какой ты нахрен доктор? Твоя медсестра говорит, что ты снова стал бояться своих лекарств. Ты понимаешь, зачем ты пьешь таблетки, Джеки? Я не псих. Это все иллюзия. Если ты знаешь, что это иллюзия, то можешь прогнать ее. Но мы это уже обсуждали. Ты не можешь выйти из нее. Значит, это не иллюзия. Разве ты не видишь, Джимми? Тьма внутри, у нас в головах. Ты имеешь в виду тот голос, что звучит у тебя в голове, Джеки? Который заставляет тебя делать дурные вещи? Ты правда в него веришь? Я больше не собираюсь обходить этот вопрос. Нас с доктором Виком беспокоит, что ты продолжаешь сочинять новые выдумки. История о мафии хороши только в кино, Джеки. Ты не глава мафиозной семьи, ты наш пациент, а мы помогаем тебе выздороветь. Здесь что-то не так. Зачем вы меня тут держите? Ладно, Джеки, только не горячись. Доктор Джеймс хочет помочь тебе. Эдди, ты вообще что творишь? Джеки, я знаю, что ты возбужден, но я хочу слышать твой спокойный голос. Голос тьмы пускай помолчит. Ладно. Я хочу поговорить с Дженни. Хорошо, я тебя не держу. Эдвард, проводите его к Дженни. Идем, Джеки. Только не нервничай, Джеки. Да, конечно. Как скажете, док. Теперь пойдем к Дженни, парень. Джеки, тебе снова назначили терапию. Это очень хороший знак. Доктор Вик спрашивает, как у тебя дела. Он беспокоится о тебе. Как и все мы. Дженни, я не знаю, где мы, но я вытащу тебя отсюда. Зачем мне бежать отсюда, Джеки? Это моя работа. И я хочу помочь тебе. Нет, только не ты, только не ты! Да что происходит? Просто успокойся, Джеки. Все будет хорошо. Итак, в прошлый раз ты рассказывал мне о своих видениях. Кажется, ты сказал, что ты был главой мафиозной семьи и что на твой дом... Ты сказал, напали те, кто хочет отнять у тебя тьму? Не так ли? Это не видение. Все так и было, я уверен.
Я знаю, что ты в это веришь, Джеки, но... Дженни, выслушай меня. Я думаю, это ад, и ты заперта здесь. Я пришел спасти тебя. Да, я понимаю, почему это место порой кажется тебе адом. Но это всего лишь больница. Поверь мне, пожалуйста, здесь все хотят помочь тебе, и все. Я не знаю, что здесь творится, Дженни. Ты умерла. Я сам видел. Мы это обсуждали, помнишь? Когда ты не пьешь лекарств, то ты не можешь отличить реальность от вымысла. Уровень серотонина падает, и ты видишь кошмары и думаешь, что это воспоминание, но этого никогда не было. Но моя семья, мои друзья. Тьма. Джеки, это иллюзии. Мы с доктором Виком составим план лечения. Будь умницей, и мы сможем часто видеться, окей? Ты в порядке? План чего? Что? Дженни, ты не понимаешь. Ты в большой беде. Я тоже. Уходим отсюда. Быстро! Джеки, нет! Здорово, крепыш. Тревога! Тихо, Джеки. Руки прочь! Все Давай. же было так хорошо, вот так. Джеки. Тихо, тихо, Джеки. Мы тебя не обидим. Держите. Джеронимо! Джонни, на меня! Джонни, Отправляйся засел? спать! Уберите его, пожалуйста. Беги, Джеки! Вся власть Вернись, народу! Джеки. Быстрее в бункер! Может, Скажи, я не свеклы задержусь! съел. Он бежит к двери. Вернись, Джеки. Сюда. Там тебе нечего делать. Понимаете, пока род продолжается, у тьмы всегда будет хозяин. Я узнал это в 5 лет. Я проснулся среди ночи. Папа сидел на моей кровати, с большим ножом в руках. Я до сих пор не знаю, хотел ли этот долбанный псих спасти меня от такой судьбы, или боялся, что я займу его место. Останови это, Джеки. Джеки, боже! Невероятно, ты живой! Ты сказал, что тьма не даст тебе умереть, но я не верил. Всего 4 дня назад тебе стреляли в лицо. Я схожу с ума. Джеки, я даже не знаю, как сказать тебе об этом, но... В общем, сегодня хоронят тетушку Сару. Господи, Господи! Это моя вина. Из-за меня ее убили. Этот урод Брэк, он выстрелил в тебя, а потом Сара... Джеки, мне так жаль. Боже, все катится к чертям. Ребята выбили братство. Но ты сам знаешь, что они еще придут, да? Мы не можем отдать тьму братству, Джеки! Они ее не получат. Тьма держит Дженни. Она хочет смерти этих уродов из братства. И извлекатель, иначе Дженни останется там навсегда. Джеки, извлекатель в руках тьмы? Это плохо, очень плохо. Она будет ужасно сильной. Она подчинит тебя с концами. А есть выбор? Я не отдам ей Дженни. Джеки, постой-ка. А что, если ее нет на самом деле? Вдруг тьма играет с тобой? И это не Дженни, а? Нет, она. Я знаю, чувствую. И что ты будешь делать? Пойду на похороны тети Сары. Потом перебью кучу народа. Будь осторожен, Джеки! Братство хочет получить тень любой ценой! Любой! Думай. А, черт, не могу собраться. 5000 лет этим ушлепкам. Скажешь, они не умеют ждать? Может, они наблюдают за нами сейчас? Сейчас! Можно мне глоток? Для рывка. Я не нарк. Мне бы просто мотор завести. Я поищу что-нибудь про извлекатели, а ты пока постарайся никуда не вляпаться. Идет? Братство — это злобные и опасные психи. Нахрен чокнутые. Всегда помни об этом. Парни из братства сюда не развлекаться приехали. Ради тьмы они будут землю рыть. Думай. А, черт, не могу собраться.
Займись делами, я найду, что смогу. Эй, рад, что ты снова на ногах, босс. Кое-кто дорого за все заплатит. Приказывай. Вот помру, они весь дом без меня засрут. Это уж точно. Этот бардак в одиночку не прибрать. Почему мистер Мясник запретил заходить в ванную? О, видать, вчера здесь славно погуляли. Этот бардак в одиночку не прибрать. Джеки. Лучше не ходи туда. Смотреть там не на что. Черт, Джейми, я во всем виноват. Профессиональный риск, сынок. Да, мне очень жаль твою тетю. Боевая была, леди. Похороны сегодня. Скоро начнутся. Ты прав. Идем. Господи Иисусе, Джеки! Джеки, мне так жаль бедную Сару. Ты сделал все как надо! Это был трудный выбор. Главное, тут не деньги. Это же искусство. Если захочешь найти нормальную свиноферму, просто спроси меня. Я, так сказать, санитар леса. Без трудяг вроде меня этот город давно бы утоп в кишках. А вот помню, мой дед умер. Сам залез в камин, лишь бы следов копом не оставить. Джеки, мне так жаль бедную Сару. Ты сделал все как надо. Пора платить по счетам, Джеки. Джеки, я ужасно рад тебя видеть. Джеки, мне жаль, что так все обернулось. Не знаю, кто эти выродки, но они заплатят. Эти козлы не тупые, в другой раз не полезут. Есть хочешь? А я хочу. Не поверишь, вечно хочу жрать. Мне будет не хватать старушки. Обаятельная, остроумная, а как готовила. Все рецепты держала в голове и унесла их в могилу. Эх, вот черт. Почему тетя Сара, а? Почему всегда тот, кто умеет готовить? Пришили б лучше экономку. Джеки, мне жаль, что так все обернулось. Окей. Пойдем на кладбище. Слава богу, получилось, Дон. А как можно ворваться в дом без приглашения? И к тому же с оружием? Ай, работы очень много. Весь сад изуродован. Не к добру все это. Ох, не к добру. А как можно ворваться в дом без приглашения? И к тому же с оружием?
Что там, Джеки? Так что, такой вот облом? Мне очень жаль старуху. Она меня любила. Ну и денек, а, Джеки? Я слышал, в тебя вселился дьявол. Вот жопа. Так что, такой вот облом? Всем привет от меня. Эй, Джеки. Рад, что ты в норме. Эти психи пытались утащить тебя, но мы их отбросили. Да, ты многих перебил. Вот только к Саре мы не успели. Фрэнк, мне очень жаль, что Эдди... Все правильно, босс. Выхода не было. Мы ведь позаботимся о его жене, правда? Конечно, обо всей его семье. Спасибо за это, босс. Помню, как-то раз мы с Эдди зашли в этот долбанный стрип-клуб. Забыл название. В общем, беру я, значит, одну из девок и тащу ее в сортир. А тут этот тип начинает колотить в дверь. Ну я типа, ты чё, здесь занято? А он лупит и лупит. Ну, я открываю дверь, и что я вижу? Здоровенного такого негра. Того самого, что уже пару месяцев прятался от нас, потому что задолжал 25 штук. Ну, я налетаю на него. А этот негр, он не просто большой, он огромный, как шкаф. Значит, я луплю его и ору, зову Эдди на помощь. Эдди. Ох, Эдди. Извини, босс. Потом как-нибудь расскажу. Ты не виноват в том, что случилось с Эдди.